Тихо, тихо, все спокойно, все живы. Начнется завтра в 16 часов. На выездах в Москве проходит тотальный диктант. Желающим принять участие в акции глобус спорта Алексея Иванова. За ходом диктанта в Московской высшей школе социальной... Вокзал памятник монумента ополченцам Ленинского района 1941-1945 годов. Трудовой ремонт ждет установленный в 2010 году памятные знаки героев. Пиздец ты, блядь, пидорас ебучий, нахуй. Как так-то, блядь? Красавчик, да? Дебил, блядь.想起来了，不是，快到了，我们快到了。哦哟，怎么了？哦哟，怎么了啦？对着迄台车，伊台吊车吼伤大，去甲迄路顶弄倒，你知无？伊对着迄台车，毋知有对无？啊有啊，卡着卡。Нормально, что? Вот это ты вот. Какой?行，别的哦，注意哦，要不要？
哋哋嘅碌會呀，冷冷平啊，哋哋嘅碌會呀。我完了。休息站越来越不干净了，女生那边了。是啊。哟，哎呦！它为什么会转弯啊？哎，不要动，不要动，不要动！Дмитрий Песков сообщал Интерфаксу, что снижение доходов Путина в минувшем году связано с тем, что он получал компенсацию в 2013 году за неиспользованный отпуск. Что касается заработка Медведева, то... Как юридически такого региона не существует. Активисты в Донецке ввели пропускную сеть отряды. Есть сообщение, что к городу стянут украинские войска. Интернет. Ретроспективу фильмов классика японского кино «Кейс Киносита» открыта пройдут с 15 по 20 апреля в кинотеатрах Победы и Центральной. Справки по телефону 203 77 60 66. Rồi, em tem đâu á? Như là mình lốp lốp của món đâu á? Красавчик, да? Дебил, блядь.
起来了，不是，快到了，我们快到啦。哦哟，怎么了？哦哟，怎么了啦？对着迄台车，伊台吊车吼伤大，去甲迄路顶弄倒，你知无？迄对着迄台车，毋知有对无？啊有啊，卡着卡。Нормально, что? Вот это ты вот. Тихо, все спокойно, все живы. Начнется завтра в 16 часов. На выдумку в Москве проходит тотальный диктант. Желающим принять участие в акции по спорту Алексея Иванова. За ходом диктанта в Московской высшей школе социальной... Вокзал памятник монумента ополченцам Ленинского района 1941-1945 годов. Кроме того, ремонт ждет установленный в 2010 году памятные знаки героев. Пиздец ты, блядь, пидорас ебучий, нахуй. Как так-то, блядь? Thì cái lúc bây giờ đang long thiền này thì cái lúc bây giờ Опа-на!
行，给他，注意哦，后边。